сказка про ворону. Да вот, я просто домой шла, работала и домой пошла. А домой-то надо идти через реку. Иду, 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 вижу в реке ворона мокнет. Взяла ее и положила на мост, и пусть ворона сохнет. Иду, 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 вижу на мосту ворона сохнет. Взяла ее и положила в реку, и пусть ворона сохнет. Иду, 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 до дома-то еще не дошла. Вижу в реке ворона мокнет. Взяла ее и положила на мост, и пусть ворона сохнет. Иду, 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 вижу на мосту ворона сохнет. Взяла эту ворону и кинула в реку, и пусть ворона мокнет. Иду, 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 до дома-то еще не дошла. Вижу в реке ворона мокнет. Взяла эту ворону и положила на нас. И пусть ворона сохнет. Иду, иду, иду. До дома-то еще не дошла. Вижу на мосту ворона сохнет. Взяла эту ворону и кинула в реку. И пусть ворона сохнет. Вот эти, да, палочка, вся и сказочка.